Пусть не ослабевают руки ваши. Пусть не ослабевают, да? Пусть не ослабевают руки ваши. Пусть не ослабевают руки ваши. Я считаю второй книги Паралипоменон. Вторая книга Паралипоменон, 15 глава. Вторая книга Паралипоменон, 15 глава, с 1 по 9 стихи. С 1 по 9 стихи. Паралипоменон 15. Тогда на Азирию, сына Адедова, сошел Дух Божий, и вышел он навстречу Асе, и сказал ему: послушайте меня, Аса, и весь Иуда, и Вениамин. Господь с вами, когда вы с ним. И если будете искать его, он будет найден вами. Если же оставите его, он оставит вас. Многие дни Израиль будет без Бога истинного. Это слово «будет», это неправильно в оригинале. Нет этого слова. «Будет». Здесь нет этого слова в оригинале. Просто написано «многие дни Израиль без Бога истинного». И без священника, учащего, и без закона. Всякий раз, когда вы видите в Библии написано как италик, или как мы говорим, курсив. Когда написано курсивом, это значит, что нету этого в оригинале. Чтобы вы просто знали на всякий случай. Но когда он, это 4 стих, но когда он обратится в тесноте своей Господу, Богу Израилеву, и взыщет его, он даст им найти себя. В те времена не будет мира ни выходящему, ни входящему, ибо великие волнения будут у всех жителей земли. Народ будет сражаться с народом, и город с городом, потому что Бог приведет их в смятение всякими бедствиями. Но вы укрепитесь, и пусть не ослабевают руки ваши, потому что есть возмездие за дела ваши. Когда услышал Аса слова эти и пророчества сына Адеда пророка, то ободрился и изверг мерзости языческие из всей земли Иудиной и Вениаминовой, и из городов, которые он взял на горе Ефремовой, и обновил жертвенный Господень, который пред притвором Господним. Проповедую сегодня на теме «Пусть не ослабевают руки ваши». Это история об очень хорошем царе в Израиле. Царь Аса. Дело в том, что когда вы читаете Ветхий Завет, мы видим что очень многие разные царя, которые не очень хорошие. Но немного из них были хорошими. Один из хороших царей, который был, это был этот царь как раз, царь Аса. Человек, у кого женская опухоль по-женски, Бог исцеляет в этом ряду. Я постанавливаю вам здравие. Будьте исцелены и здоровы. Царь Аса от Бога. И он любил Бога и искал Бога. Но у него были, как и у всех царей, у него были сражения, войны свои. И на этот раз, как раз, он только что вернулся с очередного сражения, с очередной войны. И когда он шел как раз, он победил на этой войне. В этой войне он одержал победу. Но когда он шел с этого сражения, Бог послал к нему пророка. Дух Божий зашел на этого пророка. И этот пророк начал говорить ему следующие слова. Послушайте меня, 2 стих. Послушайте меня, Аса и весь Иуда и Вениамин. Это два как раз колена, которые пошли на войну, которые выиграли. Господь с вами, когда вы с ним. И если будете искать его, он будет найден вами. Если же оставите его, он оставит вас. Вы поймите, что Ветхий Завет и все, что происходит в Библии, это прообраз того, что с нами происходит. Здесь Библия говорит,
этому царю, который у кого была война. И Библия говорит, и пророк Божий говорит, вы одержали только что победу. Ты хороший Бог, царь Аса, но у тебя все равно война. И я говорю, вы одержали эту победу, потому что Бог с вами. Господь Бог Израилев с вами. Когда вы ищете Его, Он всегда будет с вами. Когда вы Его не ищете, Его нет с вами. Но что это говорит мне, как сегодняшнему верующему? Это говорит о том, что мы тоже, как люди верующие, мы отличаемся теперь от людей мира сего. Мы покаяли в своих грехах. Мы ищем Бога. Но это еще не обозначает, что у нас не будет сражений жизненных и войн. Были войны у тех людей, которые были плохие тоже, плохими в Израиле. У тех царей тоже были войны. Но и хорошие тоже войны. Очень часто мы задаем Богу вопрос. Если я уже стал таким хорошим, если я уже пришел к Богу, если я уже тебе служу, почему у меня должны быть неприятности? Если я уже покаялся, я уже раньше грабил, раньше воровал, раньше обманывал. И понятно, почему у меня были проблемы. Но почему, несмотря на то, что я уже пришел к Богу, несмотря на то, что я хожу в церковь, чего эти все сражения мои? Почему не случаются неприятности до сих пор? Почему эта неприятность напала на меня? Может быть, кто-то из вас и сидит. Присядьте, хорошо, найдите место, послушайте проповедь. Может быть, кто-то из вас как раз пришел в церковь сегодня, как и царь Аса. Вы только что возвращаетесь с войны какой-то, со сражений, жизненных сражений. Вы только что пришли с какие-то неприятности жизненных. Но Дух Божий зашел. Да? И Дух Божий хочет, чтобы вы слышали это слово сегодня. Может быть, наоборот, вы еще не возвращались с этого сражения, с этой войны. Может быть, вы как раз посредине неприятностей. Может быть, как раз вы посредине сражения и войны жизненной. И вы думаете, ну я же уже не такой плохой, как был. Я же уже стал лучшим. Откуда же все равно сражение? Но слушайте то, что Слово Божье говорит. Послушайте. Аса и весь Иуда и Вениамин. Несмотря на то, что у тебя сражение, несмотря на то, что у тебя войны, несмотря на то, что у тебя бывают неприятности, слушай Слово Господне. Написано. Несмотря на эти все войны, Господь с вами. Господь с вами. Когда вы с ним. Мы говорим, да, я же с тобой, Господь. Откуда эта проблема? Проблема? Но раньше ты был один на один, лицо к лицу с проблемой. Теперь ты не один с твоей проблемой. Ты один с Господом. А когда ты с Богом, скажите мне, какое сражение вы проиграете? Никакой. Когда вы с Ним, вы сможете быть уверены. Сражения будут, да. Войны, какие-то вызовы жизненные будут, да. Но мы теперь уже уверены, что мы пройдем через них. С Богом. Он говорит, да, ты только что шел с войны. Может быть, ты думаешь, почему у меня этого неприятности? Это большая разница. У тех людей в миру, у кого эти же неприятности без Бога, это же катастрофа. У людей, которые такие проблемы, как у вас, это же катастрофа без Бога. Поэтому и говорится, Господь с вами. У тебя это неприятно, у тебя война. Чего тебе переживать? Чего тебе зацикливаться на войне? Вместо того, чтобы думать и благодарить Бога за то, что Он с тобой уже. Что ты на этот раз уже не один на один с этой проблемой. Что на этот раз ты уже не сам. Слушайте, Аса.
Иуда и Вениамин. Господь с вами, когда вы с ним. Вы пришли к Богу, правильно? Мы с ним, значит. Господь с нами, когда мы с ним. Видите, он обещал, я не покину вас и не оставлю вас. Но Бог-то не оставляет. Но мы можем его оставить. Тогда беда. Тогда неприятности. Тогда горечь. Да, мы всегда говорим такие случаи. Нет, я верю в Бога, Бог у меня в душе. Я молюсь Богу каждый день. Особенно, когда неприятности молюсь. Но ты уже не с ним. Бог только с теми, которые с ним. Вот почему я говорил тем, которые пришли первый раз сегодня, что хоть умирайте, все равно бегите в церковь. Зубами держите за Богом. Хоть все неприятности миру сваливаются на вас, но будь уверен об одном, что я с ним. Потому что если ты не будешь с ним, горе. Господь с вами, когда вы с ним. И говорится дальше. И если будете искать его, он будет найден вами. Что значит искать? Мы уже с ним. Почему мы еще его ищем? Мы уже с ним. Мы уже приняли Иисуса. Но мы все равно продолжаем исследовать Бога. Мы все равно продолжаем покупать эти книги. Видите, девушка говорила, она уже 4 года или 5 лет с самого начала ходит в церковь. Но не покупает мои книги. Потому что люди думают, это же наш пастор. Мы уже его слушаем каждый день, каждую неделю его слушаем. Зачем покупать книги? Какая разница? Мы уже все знаем, значит. А когда она покупала эти все книги, она говорит, Боже мой, почему я все это не знала? Как будто глаза открылись. Потому что когда мы ищем его, то, что мы с Богом, это одно. Но когда ты ищешь его, насколько ты будешь искать его, настолько он открывается тебе. Есть две группы людей, кто ходит в церковь. Кто-то просто ходит для галочки. Вы знаете такие? Ходит как галочки, для галочки. Не конспектирует ничего. Не покупает проповеди ничего. Аудио, видео, я музыку равно. Он даже Библию не открывает. Для галочки ходит в церковь. Но другие ищут Господа. Ищут Господа. Ищут Господа. Да, мы уже с ним. Но даже когда мы уже с Богом, мы даем себе отчет, что мы еще его не знаем, как должно. Как должно. Но когда мы начинаем его искать, тогда мы находим все, что нам нужно в жизни. Нет. Потому что написано, что в нем содержана жизнь и полнота жизни. Все, что необходимо для жизни благочестия, они находятся в нем. Через познание его. Он дал нам все для жизни благочестия, через познание его. Вот почему он говорит, что когда мы с ним, он с нами. Но когда мы ищем его, мы находим его. Каждый день я нахожу что-то новое в Боге. Каждый день я открываю себя Бога по-другому. Каждый день жизнь моя обогащается, потому что я ищу, чтобы познать еще его больше. Вся жизнь не хватит для познания Бога. Вся жизнь не хватит. Однако Иаков, можно открыть, у кого есть возможности, Иаков 4:8 говорит нам такие слова. Иаков 4:8 подтверждает эту мысль. Иаков 4:8 говорит, приблизьте к Богу и приближится к вам. Приблизьтесь к Богу, и Он приблизится к вам. Очистите руки, грешники, исправьте сердца двоедушные. Когда мы приближаемся к Богу, мы не можем остаться с нечистыми руками. Мы очищаем наши руки. Когда мы приближаемся к Господу, мы не можем оставаться грешниками. Мы хотим изменить свою жизнь и начинать жить лучше. Когда мы приближаемся к Господу, мы исправляем свои сердца. И когда мы приближаемся, и тем больше мы приближаемся к Господу, мы больше не остаемся двоедуши.
Разве это не классно? Приближение к Господу всегда меняет нас от славы в славу. Приближение к Господу обогащает нас. И когда мы ищем Его, мы открываем Его для себя, Его разновидности и Его богатства. Давайте вернемся к этому Паралипоменон, второй главе, 15 глава, которую мы читали. Вторая книга Паралипоменон, 15 глава, где мы читали. С 3 стиха на этот раз. С 3 стиха по 4. Многие дни Израиль без Бога, то есть был, скорее всего, без Бога истинного и без священника учащего, и без закона. Как и Израиль, это было в нашей жизни, братья и сестры. Как и Израиль, я и ты, было время, когда мы были без истинного Бога, без священника учащего и без слова. Послушайте последовательность того, что я скажу. Как и Израиль, было время в нашей жизни, когда мы думали, что мы знаем Бога, но мы были без слова. Слушайте, не бывает познания Бога без Его слова. Ты можешь пережить чудо Божье, ты можешь пережить какие-то чудеса Божьи, ты можешь... Но если ты не живешь со Словом Божьим, если ты не слушаешь проповеди, если ты не читаешь Слово Божье, ты не познаешь и не можешь познать Бога. То есть написано, Израиль был без истинного Бога. Что это обозначает? Без слова и без священника учащего. Во-первых, если у тебя нет слова, если у нас с вами нет слова, вот почему мы не хотим отделить себя в этой церкви от Библии. Вот почему все, что мы делаем, связано с Библией в этой церкви. Вот почему центр нашего служения – это Слово. Это изучение Слова. Потому что когда мы отделяем человека от Слова, тогда человек не может познать Бога. Видите, если вы хотите общаться с кем-то, муж и жена или влюбленные, представляете, что вы не общаетесь. Вы будете плохо знать друг друга. Но это даже еще хорошо, то, что вы видите друг друга, хотя бы физически. Вы это Бога не видите вообще. Единственный способ, как его познать, вы его не видите. Кто из вас видит Бога? Никто. Если ты человека, кого ты видишь, даже не можешь познать без его слова. Тем более Бога, кого ты не видишь. Ты вообще его не видишь. Единственный способ познания его, это его слово. Его слово открывает его нам. Поэтому Израиль был без слова, и мы тоже были без слова. Мы думали, да, я хожу в церковь, ставлю свечки, перекрещу, сколько хочешь. Но толком не разбираемся. Не знаем, что Бог говорит, что Он хочет. Кто был таким? Я был таким, допустим. Видите, нас много. Но, и написано, Израиль был без слова и без истинного. Этого, без учащего священника. Без учащего священника. Братья, посмотрите на меня. Оказывается, что когда у человека нет учащего, преподавающего или преподающего священника, когда нет священника, который учит слово, который преподает, который учит, преподносит Божье слово, оказывается, что человек теряет познание Бога. Видите, священник, его центральная, его основная задача, как пастор, как священник, основные задачи, которые Бог ожидает от нас, это чтобы учить людей. Учащий священник. Поэтому, когда люди каются, приходят к Богу, мы говорим, ищите церковь, где учат и преподают Слово Божье. Потому что это то, что Бог подчеркивает. Нужно, чтобы был учащий священник. И потому что у Израиля не было слова, и не было учащего священника. Они потеряли сознание о Боге, то есть познание Бога потеряли. Братья и сестры, что значит, когда мы приближаемся к Нему, Он приближается к нам? Это значит, что мы ищем общение с Ним через Его Слово, и мы ходим к учащему священнику,
чтобы слышать Слово Господне. Что последнее в уста Божьи? Что последнее, которое Бог хочет сказать? Человек, у кого проблема с горлом, с шеей, по-моему, горло, с правой стороны горло, положите руку, Господь прикасается и исцеляет вас. Будьте исцелены и здоровы. И что происходит, когда люди вот так живут без священника, без слова? 5 стих говорит, те времена, когда люди живут без, когда мы с вами жили без Бога, и когда люди живут без Бога, без познания, те времена не будет мира ни выходящему, когда Израиль жил без слова, когда Израиль жил без познания Бога. Не было мира для входящему и не для выходящему. Ибо великие волнения будут у всех жителей земли. Народ будет сражаться с народом, и город с городом, потому что Бог приведет их в смятение всякими бедствиями. Все люди, которые живут без слова, без учащего священника и без познания Бога, в смятение всякие постигают таких людей. Всякие волнения постигают их, и не бывает им мира. Почему пророк говорит об этом? Он начал с тем, что он начал с того, что он начал говорить, Бог с тобой, Бог с вами. А почему он начал говорить об этих всех вещах, когда вы были? Разница. Бог приводит параллель. So мы имеем сражение сегодня, мы имеем неприятности. Он говорит им, у вас есть война сейчас. Но помните, когда жили, когда были другие цари, которые вообще без Бога, их неприятности были намного больше. Их смутение было намного хуже. Их проблемы и горе были намного тяжелее. То, что у тебя есть сейчас, это ничего. Не огорчайся от этого. Не смущайся от этого. Не думай, что у тебя ты такой несчастный, и тебя ты так не везет. Если Бог с тобой, тебе уже намного лучше, чем могло бы быть без Него. Вы поняли? Вот мы были такими, как говорится там. Мы имели такие ситуации, как говорится в 5 стихе. Но мы пришли же. Поэтому говорится в 4 стихе. Но когда обратиться. Почему так говорится на это? Но моя английская Библия, это все про прошедшее время. Но когда обратился в тестоте своей Господу, Богу Израилеву, и взыщет его, Он даст им найти себя. Бог дает себя найти ищущим. Кто пришел первый раз еще раз в эту церковь? Поднимите свои руки еще раз. Я просто хочу видеть. Вы поняли теперь, что с вами произошло? Вы ищете Господа, и Бог дает себе открываться вам. Но не просто один раз пришел на сеанс. Нет, тут нету сеанса. Тут познание живого Бога. Нужно продолжать искать. Нужно продолжать искать и исследовать Бога. И Он себе дает открываться тем, которые ищут Его во истине. Потому что написано в Иеремии 3 глава 3 стих. Ищите меня, ищите ко мне, и я покажу вам великое и недоступное. Но великое и недоступное показывается не только просто вот иногда попадается в церковь. Нет. Речь идет о тех, которые взывают к Нему, которые ищут Его, которые взыщут Его лицо. То есть только этим великое и недоступное, слушайте внимательно, великое и недоступное доступно только ищущему. Я хочу вот так вы поняли. Великое и недоступное становится доступным для того, кто ищет. Не просто, что я с Богом. Не просто того, что я уже с Богом. Нет. Даже когда я уже с Богом, если я продолжаю искать, великое и недоступное становится доступным для меня. Вы поняли эту идею? Это то, что происходит. И поэтому пророк этот как бы утешает Асы. Что Аса, не огорчайся. У тебя какие-то неприятности?
Ты все равно выиграешь. Ты все равно победишь. У тебя все равно получится все. Не огорчайся. Как это? У кого-то проблема с грудью, с молоком связано. Полететь или как молотеть или что. Мастить, да, груди, левой груди. Господь исцеляет вас. Положите руку. Будьте исцелены и здоровы. Аллилуйя. И когда написано дальше, что какие неприятности бывают с людьми, которые без Бога. Народ сражается с народом. Город с городом сражается. Потому что Бог приведет их в смятение великое и бедствие. Но, что говорится о нас, которые уже с Богом? Бог говорит, это от тех людей, которые уходят от Бога. Это от тех людей, которые не ищут Бога. Но в втором стихе он говорит, вы это знаете, что Господь с вами. Вы это знаете, что когда вы ищете Его, вы находите Его. И 7 стих говорит, но вы, то есть в отличие от того народа, но вы укрепитесь. И пусть не ослабевают руки ваши, потому что есть возмездие за дела ваши. Вы укрепитесь. Я подхожу к концу и к основу моей проповеди. Почему я так назвал эту проповедь? Пусть не ослабевают руки ваши. И цель, почему Бог дал это пророчество этим людям, потому что у них неприятности, у них войны, у них сражения. Бог говорит, не ослабевайся, не огорчайся от неприятностей, от беды, которые у тебя есть или бывает, или с чем ты встретишься. Если ты с Богом, у тебя нет проблем, ты все равно выиграешь. И говорит, не ослабевайтесь, укрепите руки ваши. И что сделал Аса после этого пророчества, после того, как он услышал это слово? Он не ослабевался, он укрепился и продолжал делать то, что он должен сделать. Теперь, что он должен делать, который подсказывает нам так же, как люди, с кем есть Бог. Что нам нужно делать теперь? Хорошо, мы уже пришли к Богу. Да, мы хотим искать Бога. Или если кто-то хочет продолжать искать Бога здесь, вы желаете искать Его лицо? Вот, и этот Аса понял. Ага, значит, не надо огорчаться? Хорошо. Если я раньше плакал за то, что зачем у меня неприятности, я здесь с Богом, почему у меня так получается, значит, я не буду плакать больше. Если я раньше огорчался, значит, я больше не буду огорчаться. Если я больше падаю духом, нет. Если Бог со мной, все равно никто не может быть против меня. Если Бог со мной, я все равно победу. Если выиграю, я побеждаю. Если Бог со мной, все равно преодолеваю всякие ситуации. Я не буду в депрессии больше. Я не буду больше в унынии. Я буду идти дальше. Познание Господа. И что он сделал? Он действительно это сделал. Он действительно пошел дальше. 8 стих теперь. Когда услышал. Отметьте себе слово «услышал». Когда услышал Аса слова эти и пророчество сына Одеда пророка, то ободрился. Ободрился. Алло! До сих пор кто-нибудь огорчался? Ободрись. Потому что Бог сейчас тебе говорит. Ободрился, но он не просто ободрился, он не остановился там. Что он сделал следующее, это самое интересное. Ободрился. И изверг мерзости языческие из всей земли. Иудиной и Вениаминовой, и из городов, которые он взял на горе Ефремовой. И обновил жертвенник Господень, который пред притвором Господним. В этом стихе вся тайна этого стиха, этого местописания, которое мы читали с вами. Он ободрился. Обратите внимание на то, что он делал. Ободрение — это хорошо. Многие из нас, мы слушаем часто слово от Господа, и мы думали, что это только для ободрения, и все. Но. Когда он ободрился, после того, как он ободрился, он знал, что нужно было делать. Потому что он знает, что он шел с войны.
когда это слово шло к нему, пришло к нему. И когда Бог дал ему это слово, что нет Бог с тобой, потому что ты с ним. Ты ищешь его, Бог тебя подкрепит. Он понял, что Бог не хотел, чтобы он расслабился или он огорчался. Укрепи руки твои, Бог с тобой. Ага. Он ободрился и продолжал делать то, что Бог ожидал от него. Теперь слушайте, 3 вещи, которые он делал. А почему у него были сражения? И 3 вещи, почему у тебя тут сражения. Несмотря на то, что ты уже пришел к Богу, несмотря на то, что мы с вами пришли к Богу, у нас все равно сражения и войны. 3 причины, почему у нас сражения. 3 причины, почему у него были сражения, несмотря на то, что Бог с ним. Несмотря на то, что он пришел к Богу. И 3 причины, почему мы должны с вами продолжать сражаться. Написано, он ободрился, и после этого пошел дальше, чтобы не свергнуть мерзости идола земли, все идолов, языческие мерзости. Значит, все идолы, которые были на земле, которые он сам взял, поставил, мерзости его жизни, мерзости его города и мерзости других соседних его страны и мерзости других соседних стран. Братья и сестры, у нас будут сражения постоянно. Я вам объясню. Дело в том, что он взял этот город, там были мерзости. Это его мерзость. До того, как мы пришли к Богу, братья, слушайте внимательно. У нас были вещи, идолы, которые мы установили сами в своей жизни. Были идолы. Что такое идол? Это те вещи, которые не нормальные, не Бог, не Божьи, которые мы устанавливали, поклонялись. У каждого бывает разное. Допустим, кто-то, его идол был алкоголь. У кого-то наркоман, у кого-то обман, у кого-то блуд, у кого-то прелюбодеяние, у кого-то не просто грех, у кого-то дети, у кого-то семья, у кого-то работа, идол был, у кого-то партия была, идол. Что, идол это то, чему ты приносил или приносишь то, что ты должен принести Богу. То, чего ты больше всего возвещал в твоей жизни, вещи Бога. То есть мы построили. Каждый из нас целыми годами строил себя эти языческие идолы в своей жизни. И когда ты приходишь к Богу, у тебя будет сражение по первой причине. Потому что тебе придется не свергнуть эти идолы, которые у тебя были в личной жизни. Хочешь, не хочешь, тебя некуда деться. Если ты хочешь жить побеждая, если ты хочешь одержать победу в своей жизни, если ты хочешь иметь постоянной победы, постоянной приятные новости, если ты хочешь, чтобы Бог являлся чудо для тебя, те вещи, которые не Божьи, те вещи, которые ты возвещал больше и выше Бога раньше в твоей жизни, теперь тебе придется отвергнуть и переставить их, не свергать эти идолы. Допустим, я скажу вам подобную историю, такую историю. Есть родители обычно, они любят своих детей больше, чем Бога, миру. И когда ты любишь своего ребенка больше, чем Бога, ты возвещаешь его. Он станет выше всего. Ты спрашиваешь у родителей, зачем ты живешь? Я живу ради детей. Я живу ради сына. Я живу ради ребенка. И когда такая ситуация есть, что человек живет не чтобы славить Творца, не чтобы служить Царю и Творцу, а чтобы жить ради детей, вы знаете, что происходит? Это значит, этот ребенок уже стал идолом. И тебе придется, когда ты приходишь к Богу, переставить это все. Если ты не поставишь, либо муж, это может быть ребенок, это может быть какая-то привычка, что угодно. Если ты это не сложишь и поставишь Бога вещи, вы знаете, что начинает происходить? Ты вроде бы любишь детей, ребенка больше всего на свете, а ребенок отказывается от тебя. Ты начинаешь раздражать собственного ребенка. Вроде бы ты говоришь, ребенок, я же тебя люблю больше всего. Ты все для меня. А наоборот, эти все слова вызовут только ненависть. Ненависть.
Только ненависть. Ты говоришь, почему? Я же все для тебя, я же ради тебя и живу. А она говорит, я уйду из дома. Замолчи, я уйду. Я не такой, я не то. Почему такое бывает? Очень просто. Потому что до того, как ты узнал об этом, этот ребенок в твоей жизни был идолом. Ты воздвиг и построил себя идол в лице твоего ребенка или твоего мужа. Потому что то, что человек любит больше, чем Бога, это его идол. И когда мы приходим к Богу, нам придется не свергать этот идол, не свергать сына, не свергать ребенка, а просто любить ребенка, поставить ребенка ниже, чем Творца в твоей жизни, ниже, чем Бога. Поставить просто Бога выше всего. Тогда твой ребенок возвращается к тебе. Тогда твой муж возвращается к тебе. Если ты возвысил раньше в миру, кто-то говорит, ради чего ты живешь? Ради семьи, ради жены, ради мужа. Если ты возвысил жену или мужа выше Бога, ты говоришь, ради него и живешь? Это не потому что она плохая или он хороший, но потому что ты уже нарушил Божий принцип. Хочешь, не хочешь, этот муж сбежит с соседкой. Или с кем-то угодно, или с коллегой на работе. Но я не знаю, с кем он убежит. Но бывает. И рано или поздно что-то такое будет. Потому что ты неправильно поставил свой приоритет. Ты построил себе в жизнь идол. Вот когда Аса пришел к Богу, и когда он начал сражать, он начал низвергать идолы, которые были. Почему сражения были в его жизни? Несмотря на то, что я с Богом. А сражение неизбежно, потому что были идолы, которые я построил. И если я хочу нормально жить, я должен низвергнуть эти идолы. А то у меня будут сплошные неприятности. Вот. Мы говорим о том, что есть 3 причины, почему сражения неизбежны для людей, даже после того, как они приходят к Богу. Потому что мы должны эти вещи заменить, чтобы эти сражения наши могли быть не такие болезненные, как они. Поэтому так и происходит, что ты приходишь к Богу и посмотришь, твой самый близкий человек, твой самый любимый, это именно он восстает против тебя. Не понимаешь, чего? Вроде бы я перестал пить, я перестал тебя, жена, изменять. Вместо, чтобы ты обрадовалась, ты еще меня гонишь. Ну, не даешь, не пойму ничего. А очень просто, потому что, может быть, она и была идолом у тебя в жизни до того. И с мужем то же самое бывает. Если у тебя работа или чего-то, ты построил и возвысил вещи Бога, говорят, за что ты живешь? Ради чего ты живешь? Я живу ради работы. Ты знаешь, что будешь? Дьявол обязательно соберет эту работу. Потому что дьявол знает, что ты нарушил порядок. Есть закон в духовном мире, что творение не может быть выше Творца. Созданное не может быть выше, чем Создателя. Допустим, жена, работа, муж, это все Богом сотворенное. Богом дано нам. Бог дан нам эти благословения не для того, чтобы мы его забили или отвергли его. Нет. Он дан нам все эти благословения, чтобы мы могли, наоборот, еще ближе к нему быть, еще больше ему служить. Поэтому, когда мы путаемся, и мы начинаем, как вам сказать, поклоняться созданной вместе с Создателю, сотворенному вместе с Творцу, тогда сплошные неприятности. Дьявол-то знает, что ты уже нарушил порядок. И он начинает тебе отдавать по полной программе. Неприятности за неприятности. Так что Аса понимал это.
Поэтому Бог его ободряет. Что не смущайся. У тебя это сражение продолжится, потому что необходимо тебе не сложить те идолы, те жертвенники, те мерзости, которые ты сам своими руками построил. Нужно будет это все заменить, низвергнуть и возвестить алтарь, жертвенник Господу, который будет выше, чем той жертвенник, который ты сам собственноручно создал. Это первая причина, почему бывает сражение в жизни человека, несмотря на то, что он уже с Богом и Бог с ним. Вторая причина, почему бывает и будет сражение в жизни человека, верующего, по очень простой причине. Это потому, что в этом городе, в его стране, до него тоже были построены какие-то жертвенники, мерзости были выдвинуты. Не Богом, а Ваалу. То есть я проповедую эту проповедь вам не только с этого места Писания, а с истории всего жизни Аси. С истории всей жизни Аси. Хорошо? Потому что если я начну все вам рассказывать и открывать места Писания, мы не успеем сегодня. Но я хочу уже содержать, суть уже донести до вас. Почему еще вторая причина, почему у него сражение еще было? Потому что в его стране до него были цари, которые выдвинули не тому царю, не тому Богу идолы. Ваалу воздвинули, построили жертвенник. То же самое, братья и сестры. Даже если у тебя нету сражения по причине собственной жизни. Если у тебя, допустим, почему мы говорим, что сражение бывает по тем, что мы делали раньше, мерзости, по идолам, которые мы имели. Допустим, кто-то имеет рак сейчас. Извините, я не хочу обижать вас, но скорее всего, большинство наших болезней, это потому что кто-то имеет рак легкий, допустим, потому что курил раньше. Он сам построил себе мерзость. И теперь сражение, я ищу здоровье, потому что сам построил это раньше. Нужно будет теперь переставить, чтобы победить это. Кто-то сейчас имеет проблему с сыном, который колется, или пьет, или муж изменяет. Потому что когда-то они себе построили эти мерзости. Потому что когда-то они себе построили эти мерзости. Теперь нам надо теперь все это сражать за них, чтобы все это вернуть и поставить в порядок. Вы понимаете, да? Это первая причина. Но вторая причина, почему у Аси проблема, сражение, это потому что в его стране были не те алтари, были не те жертвенники, были не те, но Богу, не тому Богу ставили жертвы, приносили жертвы, строили жертвеннику. И поэтому у нас с вами, вот вторая причина, почему у нас с вами будет сражение. Каждый день как христиане. Смотрите все на меня. Очень важно то, что я сейчас скажу. Самое важное. За свою жизнь мы все понимаем это, что мы сражаем. Но часто так бывает, что у нас сражения, видимые и невидимые. Хотим этого или нет. Как верующие у нас будет постоянное сражение. Вы знаете почему? Потому что в нашем обществе есть жертвенники, которые люди приносят жертвы не тому Богу. Есть идолы, которые просветают и торжествуют в нашем обществе. Что это значит? Это значит, что люди, допустим, в воскресенье, Бог создал 7-й день для кого? Для себя. Чтобы мы все должны ходить в церковь, поклоняться Богу, живому Богу. А что люди делают? Есть идолы, которые выше в воскресенье в жизни людей. Есть идолы, которые выше, чем Бога в жизни людей. Сейчас в жизни людей в нашем обществе доллар имеет больше значения, чем Бога. Доллар имеет больше значения, чем церковь. Работа имеет больше значения, чем ходить на служение. Это есть идолы. И Бог говорит ему: алло, Аса, не переживай, что у тебя есть войны. Не переживай, что у тебя есть сражение, у тебя их еще будет достаточно вот так. Потому что есть идолы, есть жертвенники, есть мерзости в обществе. И тебе придется, как царь этого общества, как священник от Бога, тебе придется конфронтировать. И идти на битву, идти на сражение против этих всех идолов. И сказать: нет, не так должно быть.
Оно не должно быть так. Есть лучший порядок. Бог должен быть приоритет. Не работа, не доллар, не что-то другое. Бог должен быть приоритет. И мы идем на сражение, и мы имеем это сражение каждый день. Мы ходим на работу, говорят, где ты был в воскресенье? Почему ты не пришел на рынок торговать? Потому что я был в церкви. Ты что, тебе что, деньги не нужны? Потому что идол, то, что у них есть, это была работа. А мы меняем это есть сражение. Мы приходим на день рождения или на свадьбу или куда-то. Говорят, что да, тебе рюмку или что-нибудь. Пить, попить, напиться и так далее. Говорят, я не пью. Как это ты не пьешь? Ты что? Куда ты пропал? Какой-то фанат нашелся. Они начнут так говорить, потому что для них это был идол, который был, мерзость, который был. У них это уже нормально. У людей уже принято. В нашем обществе, что нормально, нужно пить обязательно, если день рождения или если свадьба у кого-то. Нужно напиться обязательно. Нужно обязательно напиться. А мы это знаем, что есть лучшая жизнь. Можно обойтись без. Можно жить намного более весело, чем когда ты это все делаешь. Мы это знаем, что есть лучшая жизнь. И поэтому это есть сражение. Когда ты ходишь и говоришь, нет, я не пью, я не курю, это напиваюсь. А как? Ты что, спортсмен? Нет. А почему? Я хожу в церковь. Это есть сражение. Поэтому Бог и говорит, Асе, ты не переживай. Пока есть эти мерзости, пока есть эти идолы, пока есть эти высокие места, которые посвящены иному Богу, пока не Бог находится на первом месте, пока эти все жертвенники, тебе придется идти и менять порядок, менять понимание людей, менять менталитет жизни людей, что не так должна быть. Что гражданский брак не нормально. Это не Божий план. Есть свадьба, это Божий план. Измена жены и мужа, это не Божий план. Это не нормально. Есть норма, которая есть у Бога. Напиться и пить день рождения, брак и так далее, свадьба, это не норма. Это не нормально. Есть порядок Божий. Бог, который создал человека, не постановил это с самого начала. Это значит, мы свергаем жертвенники, мы свергаем идолы, мы свергаем мерзости. И Аса не должен быть стоять. Он шел только что сражение. Бог говорит, будущее сражение. Бог с тобой, ты должен сражаться, значит. Что значит сражаться? Менять эти все вещи, ломать эти все жертвенники идолы. Вот почему мы собираемся здесь. Не только чтобы ободряться. Помните? Он ободрился. Но после того, как он ободрился, он что сделал? Пошел дальше. Чтобы не свергать мерзости жертвенники язычников. Вы понимаете, да? Когда мы здесь в церкви ободряемся, мы ободряемся для того, чтобы действовать. Для того, чтобы воевать против нечестия, воевать против беззакония, воевать против мерзости, воевать против идолов. Чтобы говорить людям, вам не обязательно умереть от рака. Зачем вам умереть от рака? Не обязательно. Бог дал здоровье во Христе Иисусе. Бог дает здоровье. Мы можем прийти к наркоманам и говорить, что кто вам сказал, что нет освобождения? Мы знаем, что есть освобождение. Бог в церкви освобождает. Бог есть, который освобождает от наркомании. Мы можем идти к инфекционным спидом и говорить, вы что, кто вам сказал, что вы умрете? Кто вам сказал, что неизлечимо? В нашей церкви люди исцеляются от спида. Это не то, что было порядок. Порядок другой. То есть мы свергаем эти жертвенники, привычные менталитеты. Мы свергаем все эти постановления людей и так далее, что вот так должно быть, значит, вот так принято. Нет, это не так принято. Это вот вы начали вот так принять, потому что вы не знали, где настоящее. Но написано, Бог с тобою. Бог с нами. Мы знаем, как Бог это хочет. Мы знаем, что Бог делает правильно. Поэтому мы приносим Божий порядок. И третья причина, почему Аса должен продолжать сражаться, и почему мы с вами тоже должны продолжать сражаться, это потому что народы, которые окружают нас, имеют тоже жертвенники, не тому Богу. Они имеют мерзости, они имеют идолы, не тому Богу. Люди, которые окружают нас, другие страны, другие народы, другие неверующие, которые не из наших путей, не из нашего дома, не из нашего дома, не из нашей семьи, не из наших подъездов, не из нашего района, но люди, которые вокруг нас. Или люди, которые из других стран тоже, или в нашем городе, или из другого города, они имеют такие одежды, они имеют такие,
образ жизни, который не нормальный, который не прославляет Бога, который есть именно мерзость перед Богом. Что мы делаем? Мы говорим истину, что это неправда. Мы говорим, что нет, это не норма. Это не должно быть так. Ребенок не должен кричать на маму. Ребенок не должен кричать на отца. Ребенок не может бить от маму или отца. Но муж не должен поднять руку на жену. Это ненормально. Ребенок не должен грубить ребенка, родителей. Это ненормально. Муж не может изменить или ненавидеть жену. Это ненормально. Мы приносим Божий порядок. Вот почему нужно продолжать сражаться. Вот что значит сражаться. Что Бог с тобой. Это не значит, что все прекращается. Слушайте, все наши с вами неприятности в жизни связаны с одним из этих трех направлений. Все наши сражения, которые мы приносим, мы проходим в жизни, все сражения, все битвы связаны с какой-то из этих трех. Все сражения, которые тебя, либо это личная жизнь, которую ты построил, или это твой родственник построил, жертвенник. Либо это какое общество построили жертвенник, либо это которые соседние нации построили жертвенники. Но откройте Исайя 58, я вам что-то покажу. И это последнее место, которое я прочту. Исайя 58. То мы такие, мы не просто равнодушно наблюдающие за обществом. Ну, пускай люди живут как хотят. Нет. Мы реформаторы. Мы изменяем общество к лучшему. Мы говорим, что нет, умереть от рака это ненормально. Умереть от спида это нормально. Есть Бог на небе, который исцеляет. Посчитать кого угодно, кроме Бога, это ненормально. Нужно посчитать вещи своего Бога прежде всего. Доллар не должен быть важнее, чем Бога. Нет, Бог должен быть на выше краевого угла, или как мы говорим. Исайя 58. Так. С 12 стиха. Исайя 58, 12 стиха. И застроятся потомками твоими пустыни вековые. Братья и сестры, вот мы есть это потомки. Там не написано потомками, в принципе. Мы построим пустыни вековые. Вы слушаете меня? Это мы пришли, чтобы пустыни, которые были во время коммунизма. Какой пустыня? Пустыня в душе людей, безбожие в душе людей. Мы пришли, чтобы построить их обратно. То есть без надежности, без перспективности, которые были в сердцах людей, мы построим вековые пустыни. Посмотрите в наш город. Вековые пустыни. Бог призывает нас построить их. Какие пустыни в твоем доме? Твоих, это самое, алкоголизм, который уже от рода переходит в род. Нет, мы это изменим. С помощью Божьей. Вот почему мы сражаемся. Может быть, твои родственники умирали постоянно. Нет, ты уже пришел к Богу. Мы сражаемся, и мы победим эту смерть, раную смерть. Может быть, у тебя никого не может рожать детей. Все бесплодие. Нет, ты уже пришел к Богу, мы будем сражаться, пока ты не выйдешь из этого состояния. Мы изменим эти все пустыни вековые. Как бы долго они не были, как бы ужасные они не были, как бы сухо эта пустыня твоя не была, как бы сухо эта пустыня этого общества не была, как бы сухо пустыня наших родственников не была, Бог с нами, чтобы мы сражали, изменили и победили эти все пустыни. Мы призваны, братья и сестры, не просто смотреть на общество и разводить руками и говорить, ну, что поделаешь, они вот так хотят жить. Нет! Мы призваны в это общество, чтобы вот пустыни вековые застроить. Они будут застроены. Мы не равнодушны какие-то люди. Нет, мы застроим эту пустыню. Так что радуйся, твоя жизнь еще не закончена. Все еще не потеряно. Мы построим все пустыни, чтобы вода потечет в твоей пустыне. Скажи твоему соседу, вода потечет в твоей пустыне. Вода потечет в твоей пустыне. Разверни лицо сзади сидящему. Скажи, вода потечет в твоей пустыне. Группа проставления, войдите назад. Вода потечет в твоей пустыне. Написано дальше, слушайте, братья. В этом 12 стихе. Ты восстановишь основание многих поколений. Слушай, братья и сестры, слушайте меня внимательно. Сколько поколений в наше время
Nasze время, которое мы живем, сколько поколений у кого уже нет оснований. Бог говорит, что ты восстановишь основание. Многие поколений. Мы восстановим основание. Сколько людей в наше время, у кого нету будущности, нету перспективы, они не знают, почему они живут. Стоит ли жить или нет, они не знают. Написано, ты восстановишь. Мы восстановим им основание. Мы восстановим основание многих поколений. Братья и сестры, подумайте об этом. Вы знаете, что слишком много людей, у кого нет основания? Жизнь нет основания. Они просто живут, потому что нужно жить, некуда деться. Они живут и существуют, потому что, что поделаешь, Но мы призваны, как верующие, библейские верующие, люди, у которых есть Бог, чтобы мы восстанавливали и дали им основание. Чтобы мы сказали, нет, это не было так с самого начала. Бог вас не создал без основания. Бог вас не создал без перспективы. Бог вас не создал без смысла жизни. Мы восстанавливаем это основание. Вот почему ты призван к Богу. Вот почему ты пришел из своей семьи. Вот почему ты пришел из своего соседа, из своего подъезда. Вот почему ты пришел из своей работы. Чтобы ты мог восстанавливать основание у остальных. Разве это не классно? Я думаю, это потрясающе. Дальше, ты восстановишь основаниями многих поколений и будут называть тебя восстановителем в развале, возобновителем путем для населения. Слушайте, написано, нас будут называть возобновителями развалины. Алло, видишь ли ты разваленную жизнь в твоем доме, или в твоем подъезде, или в твоем городе? Мы, братья и сестры, призваны, чтобы восстанавливать эти все развалины. Развалины жизни, развалины семьи, развалины дома, развалины города. Мы призваны. И написано, нас будут называть восстановителями. Возобновителями развалины. Нас будут так называть. Пускай Украина начнет знать, что в этом городе есть церковь, которая будет восстановителем с развалины. Пускай Украина знает, что в этом городе есть народ, который восстановит развалины. Пускай правительство знает, что мы здесь, чтобы развалины восстанавливать. Пускай президент знает, что есть церковь, мы здесь, чтобы восстанавливать судьбы, чтобы восстанавливать жизни, чтобы восстанавливать общество, чтобы строить им общество, основы, чтобы дать им фундамент, чтобы дать им перспективы там, где его не было. Вот почему пророк это говорил Асе. Пусть не ослабевают руки ваши. Пусть не ослабевают руки ваши. Никогда нашим рукам ослабеваться. Никогда нам сдаться. Никогда нам быть расстроенными или разочарованными или от войны. Нет, войны еще будут. Пускай не ослабеваются ваши руки. И я говорю сегодня о церкви Слова Веры, всем прихожанам этой церкви. Пускай твои руки не ослабеваются делать добро. Пускай твои руки не ослабеваются восстанавливать пустыни, вековые. Пускай твои руки не ослабеваются в исцелении больных. Пускай твои руки не ослабеваются в том, чтобы избавить наркоманов, алкоголиков. Пускай ваши руки не ослабеваются в том, чтобы рассказывать, что есть жизнь во Христе Иисусе. Пускай ваши руки не ослабеваются в том, чтобы заявить миру, что есть Бог живой, который дает перспективы, который дает жизнь. Пускай ваши руки не ослабеваются. Поэтому Бог спас нас. Он показал нам свет. Он показал нам истину, чтобы мы продолжали менять и убирать все мерзости, менять и убирать все идолы, менять и убирать всякие жертвенники валу, чтобы мы поставили порядок в жизни людей, чтобы мы сказали им, что на горе Сионе будет свет. Так что Господь Бог с тобой. У тебя сражение нормально, отлично. Поставь порядок. Бог тебя призвал, чтобы поставить порядок. Бог нас поставит, чтобы поставить порядок. Какой порядок? На вам пример. Больные исцеляются. Но эпилепсия уходит. Наркомания уходит. Алкоголь уходит. Бесплодие уходит. Рак уходит. Вот вам возобновление, о которой речь идет.
Вот вам развалины, которые строятся. Народ новый восстает в стране. Братья и сестры, я хочу, чтобы ты помолился сейчас. Давайте станем перед Богом. После служения я скажу, чтобы 100 братьев, где-то 100 братьев оставали в зале и помогите убрать стульев и нелюлю. Хорошо? Вы оставайтесь в зале и помогайте убирать. Но пока что давайте закроем наши глаза. Преклоним наши головы и скажем: Господь, помоги мне. Помоги мне быть восстановителем развалины. Помоги мне застроить пустыни вековые. Помоги мне, Господь, принести изменения людям. Принести изменения моему району. Принести изменения моей больнице. Принести изменения моим соседям. Принести изменения моему подъезду. Принести изменения, построить основания вековые, Господь. Развалины застрой. Используй меня. Пускай мои руки не ослабевают. Боже, я не хочу, чтобы мои руки ослабевали. Я не хочу разочароваться. Я не хочу огорчаться. Я не хочу бросить. Я не хочу перестать действовать. Я готов продолжать установить Твою правду. Воевать за Твою истину. Помоги мне, Господь. Молитесь, поговорите с Богом. Скажи: Господь, я буду помогать людям. Помоги мне, научи меня, Господь. Дай мне познать Тебя. Я хочу познать Тебя. Я хочу искать Тебя больше. Познать Тебя больше. Чтобы я мог застроить пустыни вековые. Я хочу познать Тебя больше. Чтобы я мог основания многим восстановить. Я хочу познать Тебя, Господь. Чтобы помогать людям. Чтобы творить Твои дела. Чтобы разрушать жертвенники моей жизни. Я хочу познать Тебя, Господь. Аллилуйя. Я сказал вам 3 жертвенники, которые нужно разрушать. 3 идолы. Жертвенники, которые были в твоей жизни, построены твоими руками. Жертвенники, которые были построены в твоем обществе. И жертвенники, которые построены твоими окружениями. Мы будем разрушать то, что принято в миру. И говорим: нет, я хочу все поставить, как ты хочешь. Твой порядок. И жить по твоему слову. Так, как ты понимаешь, так, как ты хочешь. Скажи Богу об этом. Если жертвенники твоей жизни, измени это порядок сейчас. Скажи Богу: все. Я больше не хочу поставить никого выше Бога. Я не хочу поставить детей или семью, или работу выше Тебя, Господь. Я сейчас смиряю себя. Я хочу Тебя возвысить выше всего в моей жизни. Я хочу Тебя поставить на первом месте. Я хочу Тебя прежде всего поклоняться. Я хочу Тебя прежде всего познать. Помоги мне, Господь, возвести Тебя выше всего. Или, может быть, ты видишь какие-то жертвенники в обществе. Ты говоришь: Господь, я пойду свернуть эти мерзости в обществе. Я пойду, Господь, не свергать эти жертвенники в обществе. Я пойду, Господь, не свергать эти жертвенники Ваалу. Я пойду во Твое имени. В Твоем имени я пойду, Господь. Не свергать эти все идолы, эти жертвенники. Помоги мне, Господь. Поговори с Богом. Поговори с Богом. А также 3. Идолы и жертвенники, которые соседние народы построили. Господь, я пойду, чтобы отвоевать эти соседние страны. Чтобы поставить Твой порядок. Поставить Твою истину. Поставить Твои основания. И то, что правильно от Тебя, поставить. Господь, помоги нам. Мы сейчас будем петь песню. Послушайте, братья, я помолюсь сначала. Сейчас тогда поднимем наши руки, я хочу помолиться за нас. Господь Иисус, мы слышали Твое слово сегодня. Мой Бог, без Тебя я ничего не могу делать. Без Тебя мы ничего не можем делать. Но Ты поставил нас во главу угла, Господь. Ты поставил нас, чтобы мы были Твоим народом. Ты поставил нас, Господи, чтобы мы распространяли Твою истину. Ты поставил нас, Господи, чтобы мы разрушали всякие мерзости, всякие идолы в собственной жизни, в обществе и в окружающем.
Господь, я прошу, чтобы Твое помазание зашло. Чтобы Твоя сила, Твоя власть зашла на каждого верующего. Чтобы мы могли идти и представлять Твои интересы. Чтобы мы могли идти и явить чудеса и знамения. Выселение больных, спасение людей, освобождение от наркомании, от алкоголя, от бесплодия, от неудачности, от неудачи, от провала, от нищеты. Чтобы эти могли идти, Господь, во всех домах своих, во всех своих подъездах, во всех своих домах на работах, чтобы через них Ты начал разрушать всякие жертвенники чужим богам во имя Иисуса Христа. Чтобы чудеса начали происходить через них. Чтобы через их руки, через их слова, через их действия, чтобы люди начали познавать Тебя и служить Тебя искренней душе. Чтобы помазание, которое было, благодать, которая была на царе Асе, чтобы она зашла на нас, разрушать жертвенники идолу. Имя Иисуса, мы благодарим Тебя, что этот дом наполнится хвалою, этот город наполнится Твоей славой. Пробуждение придет на нашу улицу, в автобусах, метро, троллейбусах, транспорте, на улице, в домах. Господь, мы будем возвещать Твою славу. И сотнями тысячами люди будут бежать к Тебе, познавать и служить Тебе. Спасибо Тебе, Господь, за новый народ, который восстает в стране. Будь прославлен. И весь народ сказал, дай аплодисменты Иисусу.